До зарплати тиждень в гаманці останні гроші, а вам терміново знадобилися кошти. Позичати гроші у знайомих не завжди зручно. Як завжди, мати гроші банку про всяк випадок та навіть економити на процентах, розкаже наш народний банкір. Спонсор показу перший український міжнародний банк. Ольга 30 років, Миколаїв, розповідає: іноді потрібні гроші на додаткові покупки для сім'ї. Буває для себе, як жінці потрібні гроші на дрібнички. Позичає, але наступного місяця з зарплати одразу віддає. Запитує народного банкіра, чи є банківські продукти, які дозволять швидко отримати додаткові гроші на невеликі покупки. Ольга з похожим вопросом мене дуже часто звертаються. Людям потрібні додаткові средства. Что они делают? Если необходима большая сумма денег сразу, обычно берут кредит наличными. Но от время от времени надо маленькая сумма на разовые покупки. Хорошим решением в этом случае может стать кредитная карта. Давайте вместе разберемся и посмотрим, как она работает. У Ольги есть кредитная карта, в которой она может рассчитаться тут же в магазине. По факту дополнительные деньги у вас всегда под рукой. А чем отличается кредитная карта от обычной зарплатной карты? Если у вас есть зарплатная карта или карта для получателя пенсии, и вы потратили все свои средства на счету ноль. Вам придется ждать следующей зарплаты. Кредитная карта внешне выглядит так же. На ней для каждого клиента отдельно устанавливается кредитный лимит. Это максимальная сумма, которую банк готов одолжить клиенту. Когда возвращаешь банку потраченные с кредитной линии, то снова доступна вся сумма. Пользоваться этими деньгами или нет, и когда, решает сам клиент. Эти деньги можно использовать полностью или частично. Можно снимать в банкомате или расплачиваться карточкой за покупки. Проценты начисляются только на фактически э, Использованные деньги. Такая карта имеет льготный период – до 62 дней. Если Ольга рассчитывалась за покупки карточкой и в течение этого времени вернула потраченную сумму, платить проценты вообще не придется. Третный лимит может быть от 500 до, например, 20 тысяч гривен он зависит от уровня вашего ежемесячного дохода. В зависимости от ваших потребностей вы можете выбрать для себя наиболее оптимальные условия по кредитной карте. По некоторым картам, например, может отсутствовать комиссия со снятием наличным в любом банкомате мира. Это удобно. Если клиенту удобнее снять с и деньги и дальше расплачиваться наличными. При оформлении карты вам подключают SMS-банкинг. Также вы получите доступ к интернет-банкингу. И самое главное, грамотно планируйте свои финансы. Это поможет правильно использовать деньги, нужные вам и вашей семье. Нехай ваши гроши спокойно приносит духит Спонсор рубрики «Народный банкир» – Перший Украинский Международный банк.